Питав. Давай тоді чи поменшує обстрілів після отримання допомоги від США? У -у. Навпаки, десятка пентаклів, ось допомога ця, десятка мечів, п'ятірка жезлів і колісниці. Навпаки. Кстати, вот смотри, получается, вчера этот відприйот був по Харкові Харьковской області, или Харьков, Я, чесно, я не пам'ятаю. Ми там ми підказували, я пам'ятаю, що підказувала. Почали кидати, я не пам'ятаю, це Харківська область, правильно? Який саме ти маєш на увазі? Куди? По поїздам. Так, Харківська Харківськах. Але вчора були атаки взагалі в трьох різних містах. Були атаки на саме залізничні або колії, або потяги, але там саме з жертвами. Тут те ж саме. по картам. То есть уси усилится и тут будет что-то связано опять. Это вокзалы, это машины, дорога. То есть именно вот движение транспорт, да, то же самое. Э -э -э -э. Тут тоже самое. М -м Знаешь, что еще может быть? Короче, может быть вот э, семерка бубновая падает, и король прикол, видишь? То есть еще может быть, могут быть какие-то, кстати, колода Гоголя. Она коллекционная, и она случайно абсолютно выпала мне под ноги. Думала, что, думаю, что нужно все использовать, наверное, уже время пришло. Она лежала пять лет. Я думаю, что, смотри, король пиковый, да, я думаю, что король пиковый, это всегда у нас мужчина какой-то при статусе, то есть это военные могут быть, это могут быть политики, депутаты, бизнесмены и так далее, какие-то такие, типа, я считаю, что будут какие-то обстрелы еще в рядовых кварталов. то есть могут -то, может куда то прилететь именно по рядовому кварталу, мы сейчас не привязываемся к городу никакому, я просто ну, спросила дополнительно, что еще? Тобто, понятно, що будуть по вокзалам і так далі, торгове центри, да, у нас і мерії, урядові квартали, і так далі. Вот На фронті ситуація поліпшиться після того, як ми отримаємо цю анонсовану зброю. Чому? Це про наступ чи контрнаступ йдеться. Ну, Короче, карти намикають е, на то, що просто вся та зброя і так далі буде використана в контрнаступі, в наступі, тобто, щоб відбивати, щоб наступати. Тобто тут просто показують, що знаєш, це оружие як Ну, от вот нам далі супер, клас. Но воно все использовано буде Тож тут не покажуть карту, щоб буде легче чи сложніше. Просто вона буде все використано, тож для діла. Все, вот так вот карти показують. Тут явого стрімкого результату не да. побачимо, да, просто да. сказати, що прямо допоможе да, прям... хлопці mm -hmm. не знаходиться на парадовій зараз. Да, да. Uh, одне з іноземних видань, uh, нещодавно опублікувало статтю, де анонсувало, що Україна зможе розвинути потужний контрнаступ десь в 26-27 році. Невже стільки часу доведеться чекати, і до цього Україна неспроможна буде а, спланувати контрнаступ? Вони якось пояснюють ці, ці ось роки, коли вони ставлять. Ну, вони там зі своєї точки зору кажуть про те, що зараз це неможливо і описують чому, як вони вважають, але конкретних аргументів, звісно, немає. Ну, Та, блін, бабка на двоє гадала, називається. Двоє двоє пентаклі падать. Це не приблизительно Тобто, Ні того, що дійсно так воно і буде. Це приблизительно. По яким-то розчатам, там не знаю, по численності армії Росії, по яким-то... вот как он называется, правильно. Короче, они просто анализируют все, что происходит, все вот эти вот события, да, там обстрелы, угу. то, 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 и все, они просто приблизительно говорят. То есть нет четкого ответа, что вот именно в 2021 году здесь будет нет, просто приблизительно. Все, высчитывают какой-то процент, там, те аналитики военные, все остальное. Мы же понимаем, что это всего лишь люди, которые просто тоже... Орієнтується на аналітику, все. Тобто, з них ніхто не знає, як буде на самом деле. Это все. Давай ми тоді у карт запитаємо, чи готова буде Україна до контрнаступу у 2024 році, без деталей, звісно, але просто щоб розумітися, наскільки це може бути затяжною. Ну що, на сьогоднішній день Україна готова контрнаступлення у 2024 році. Ну, э, смотри, если мы берем сейчас с точки зрения оружия, тут три десятки выпало, хорошо. То есть я бы не сказала, что плохо. Неплохо. Думала, что хуже будет. Если мы берем с точки зрения... Вот дороги, да, и именно нашей армии, но ну, не совсем по количеству людей. У нас сейчас достаточно военных солдат для того, чтобы контрнаступать, атаковать и так далее. Давай так скажем. Щодо цього дуже багато розмов про те, що ймовірний варіант, що інші країни, країни Європейського союзу, почнуть допомагати Україні повертати чоловіків, які знаходяться зараз за кордонами, тобто в їх країнах, чи дійсно буде таке, що все ж таки лишиться спокою, поки чоловіків, які знаходяться за межами України? Приземного возраста, да, вот эти вот. Смотри, сейчас я расскажу, что здесь попадало. В конечном итоге падает валет пикова. Валет пикова это пустота. Ну, пустые хлопоты, образно говоря, да, можно так сказать. Ситуации с возвращением мужчин какие-то будут что-то будет сто процентов. Я думаю, что это какие-то единичные случаи, чисто ну, для показухи, просто чтобы показать. Но тут просто проблема в чем? Проблема в дамах. Эти вот женщины. То есть те женщины, которые поезжали своими мужчинами, могут быть какие-то митинги, могут быть какие-то выкупы. Что-то вот будет связано с тем, что выкупить там, увезти там как-то вот, вот тут женщины. Поняла. Проблема в женщинах самая большая. Какие-то показательные выступления будут 100%, но э, две десятки, вот, которые мы были рядом, то есть может быть ситуация связана еще с какими-то митингами, то есть с чем-то вот, именно женщины, понял, здесь показывает. Поэтому сказать, что будут массово всех возвращать, я думаю, что каждого мужика женщина сделает так, чтобы просто его нигде не отсвечивать даже, вот и все. Ну, то есть это, это понятно. Что вдастся полегче эта ситуация с мобилизацией в Украине в ближайшем часом? Поліпшити як саме. А, давай так. Та, ми зараз не про технології мобілізації, а про те, чи вдасться набрати певну кількість, яка допоможе стратегічно рухатись вперед Україною. Поки сімка кубка вкладає. Пока семерка кубков падает, пока эта карта иллюзий нет. Но на дальнейшее я спрашиваю, десятка кубков, то есть это наша армия, туз пентаклей, да, вот падает правосудие. Причина всего этого, вот понятно, что карта страха, то есть боятся люди. Ну, кто хочет на войну идти, никто не хочет идти, понятно, что все поразбегались. Карта повешенного, видишь, падает. Пока, пока нет, в дальнейшем набираться армия будет. Сбежу это все. Но опять-таки все это, видишь, тут Паш Пентакли, это, в принципе, мальчики, которые не готовы к войне. Ну, ну хорошо, мужчины, которые не готовы к войне. Паш Пентакли, карта ребенка. Ну, то есть... Я не знаю, как их там обучают. То есть, смотри, хорошо, мобилизация есть, окей, их набирают, хорошо, что дальше? Их сразу кидают на ноль. Или их обучают, потому что я слышала, что от моих знакомых, от некоторых, что кидают на ноль сразу. Там есть и разные человек... ситуации. Там, я понимаю, я такой... да. Я просто к чему это говорю? Это говорю к тому, что если будет какая-то стратегия определенная, будет хотя бы обучать изначально как-то вот. Потому что так тоже неправильно брать людей и кидать просто туда. И что, человек в руках автомат не держал никогда. Так сделайте правильную стратегию. Сделайте так, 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 да. Так вот, так вот, так вот. Обучение там то-то-то. Возможно, по-другому люди будут реагировать. Они вот там хватаете их на улицах, вылавливаете. И так как люди реагировать должны? Ну, ну это до того, все. как да. выполняется мобилизация, дуже, дуже багато, на самом деле, очень-очень много. Я правда. понимаю, что все там, извините, все на паранойю, все на панике. Да? Но если вы хотите, чтобы какая-то система была, так создайте систему. Так, системи нет, це просто каша малаша, виходить. Тоді удивительно, чому всі тікають, почему, почему ніхто не хоче. Ну, вот Будемо сподіватися, що це питання якось буде все ж таки а, совувати з місця mm -hmm. і змінюватися в кращу сторону, хоча слабо в цей віриться на великі жаль, але хочеться да. вірити. вірити. Mm -hmm. Дуже багато зараз все ж розмов про те, що Росія активно готується до більш масштабного наступу. Чи дійсно триває зараз підготовка, чи дійсно вони здатні до того, щоб наступати ще більш активніше, ніж це вже відбувалося впродовж останніх місяців. Давай так, то що планує Росія до 100%, процентів, буде для Росії наступати? Чи, Чи готові вони до цього? Так. так. Чего в России на проличе. Карта дороги сразу выпала. То есть тут сразу, видишь, шестерка падает. Карта это дороги. Скажем так, посмотри, туз пиковый да, падает. И валет, опять-таки, валет пиковый это пустота, уже что я говорила. Если бы валет пикового не выпало, вообще сказала бы, блядь. Да. Слава богам, что Валент Пиковый на итог выпал. То есть так, как они хотят, но такого масштаба нет. Не выйдет. Нет. Но они готовы наступать. Единственное, что по масштабу здесь, да. То есть Пиковый и Валент То есть не будет такого масштаба, как они себе распланировали. По областям. Они планируют наступать в Харьковское направление. Колесо Фортуны сразу да. Сразу да. Запорожское. Дьявол. Сразу да. Херсон. Херсон пока продумывают, но тоже хотят. Видишь, Ширафанты подают тройка Пентакли. Не пока так Тут Шестерка кубков типа, это карта прошлого. Они обдумывают прошлое свои ошибки сейчас и обдумывают, как правильно. Беларусь, пока мы не рассматриваем вообще, с той стороны. Донецка-Луганская тоже, я считаю, что наступление будут параллельно этим. Короче, Запорожская и Харьковская первоочередное. И, судя по моему, сну. Вот тоді, да, которые сніс за Запорожья Харків. Вот очень акуратно нужно быть. Чи можуть бути успішні наступи саме на цих напрямках? Харківщина та Запоріжжя. Чи буде успішні наступи, Харківщина і Запоріжжя. Ну, можно я не буду отвечать на этот вопрос? Тут как бы и там, и там хорошо показывает. Смотри, причем, сейчас тебе объясню. Харьковское направление. Тут король пиковый и десятка червого, то есть и туз, кубков, туз кубка, говорю, туз червовый. Харьковское направление – армия. Именно численность армии. А запорожское направление, вот тут дорогу показывают и так далее. И туз новый это имущество. То есть это это, не знаю, их этот, сброя, да, максимальное количество. То есть по Харькову больше людей получается, там прям армию собирают, походу они хорошие. А Запорожье там будет именно оружие больше, чем людей. То есть как-то вот так вот. Ну, если просто они военные, мне сложно. Ну, думаю, военные понимают, о чем я говорю. А, тоді одразу питання, які виникають, да. це все ж таки, чи в Харків війська російські? Я думаю, сейчас нет. Может, диверсантов здесь показывают? Потому что здесь две шестерки выпало и там, и там, как бы. Ну, такое. Вот. Типа, город, поняла, показывать две шестерки. Единственное, что здесь, да, здесь падает валет. То есть, ну, смотри, если падал бы король пиковый, я сказала бы, армия, знаешь, солдаты, вот именно, да. Но валет, но ну, это какие-то те, которые ниже по рангу, блин, все, понял? Это, возможно, какие-то диверсанты. Здесь показывают именно диверсанты. Сейчас еще по проверю именно армия, ну, диверсанты, их народ тоже может как армию России воспринимать. Именно армия, хорошо, когда будет наступление, зайдет в город Харьков. Ну, такое показывают, не очень хорошие карты, но это, мне, мне кажется, я не знаю, может просто Тут карта смерти, вот двойка кубков, император. Видишь, вот блядь, падает. Бесовские карты показывают, что тогда показывают одинаково. Сейчас, секундочку. А почему так показывают карты? Ну, смотри, на сьогоднішній день плохо карти показувати. Будемо пересматривать. То есть я тут нічого більше не можу. Ну плохо, реально. Шестерка Жезлова і карта Отшельника, ну, они Вони не планують окупацію, но вони реально планують, так. Вони її планували від самого початку, тому не будемо поки що панікувати, що до цього будемо. Давай, да, поки немає наступления, да, пока ми зараз для того, щоб наступление на Харьков нормально, да, нужно еще в область. Так. Здесь карти просто так показують. Пока. Посмотримо, воно міняться буде ще все. Так, але ну, таки... сон покої не дають все одно по Запорожі і по Харкові, поэтому. Це так. Тому давай так. подивимось ще, чи, чи в Запоріжжі саме місто є небезпека, небезпека не обстрілів, а небезпека того, що ворог все ж таки проникне всередину міста і є ризик окупації. Я все равно сомневаюсь, что Рызак окупает все Харьковщины. Вот я сомневаюсь, что, Харьков, что в Харьков они зайдут, честно. Может, просто карты покажут их планы, там, их мечты. Ну вот, все. Тут по Запорожью тоже самое. Но по Запорожью карты хуже падают, кстати. Тут вот, видишь, тоже дорога, вот шестерка, да. И туз, туз Пуспяковый на итог падает. То есть тут, тут плохо карты, вообще плохо. По Харькову нормально показывать, здесь плохо. По Харькову я склоняюсь к тому, что у -то них какие-то мечты, возможно, что-то там, блин, они... Сейчас по Запорожью давай посмотрим. Ну, и что тоже на это отшельник падает, про оккупацию и так далее вот движение, шестерка та же выпала, что здесь, только вот шестерка мечей. Ну, уже была вероятность того, что они могли войти в город, вот, карта мага, я думаю, что это в этом году было, но какая, по какой-то, какая-то ситуация произошла, шестерка мечей, не смогли они этого сделать. Я не знаю, там, сколько насколько там было наступлений, как оно было. Я думаю, что это местные знать должны, или там военные, которые в Запорожской области находятся, показывает. Сейчас у них планы есть, нету движения никакого. Короче, ни по Харькову, ни по Запорожье оккупации сейчас не будет. Такой. Планы есть, вероятность здесь тоже показывать, по Запорожье показывает, что есть люди, которые сливают хорошенечко информацию. Не знаю, там убрали мэра, че кого убрали, да, Запорожье? Кого-то убрали, поменяли. А, Буды у влади сливают. А, Король мечей. Я думаю, это военные какие-то. аж почала як сигнал горло попала, то воєнне. воєнне. Слухай, а ти вже не вперше говориш про військових саме на запорізькому да. напрямку, тоді ще коли був прильот 128, ти теж казала про те, що якийсь військовий пов'язаний з Запоріжжям зливає цю інформацію, Чому мова Тут... йде за одну і ту ж людину. Тут теж то саме Том що ж показувати от типа і даван покове на еток падає. То есть є какое-то сквірнослов'я, то ж то вот. Я думаю, це різні люди. Не думаю, що один чоловік. Чи є підозри? Що це за люди і чи вдасться їх спіймати в найближчі перспективи? Ти знаєш, я ще спрашиваю касательно підозр. Люди в основном думают на власть. Видишь, тут король, король падает, крестовый шестерка. и тут опять-таки крестовый, это на власть. Да? Люди думают на власть. Но я думаю, там не все так просто. Там еще военные есть какие-то все равно. Чуда всех скриматы. Мне кажется, что не до конца, смотри, там хорошо сняли кого-то с посады, окей. Не до конца они просто в том направлении мыслят. Власть, понятно, еще. Воен, вот еще военные, каких-то военных показывают. Ну, та ситуация, когда прилетела, помнишь, построение было, даже Запорожье. Запорожье так, да? так, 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 я про это как раз сказала. Военные какие-то все равно. Сейчас, уже знаю, тех, А говорил. А опять показывает военных. Вот король, видишь, типа пиковый, опять военных показывает. Сейчас. Нет. Пока нет. Пика выпала. Дело в том, что дальше слив информации будет. Дальше будет слив информации идти. Горе, печаль и разочарование. Вот дальше слив информации идти какой-то будет. Угу. Там у нее достаточно коллаборантов, я тебе так скажу, в Запорожье достаточно. Ну, тоже самое показывает. Семерка кубков. Не найду. Мне кажется, там человек не один. Я даже не знаю, где их найти. Всех. На провелокий жаль. Тебе Просто... хочется сподеваться, так... что карма хоча б нас дожина их раньше, ніж... Просто я натякаю на те, щоб не тільки там у владі шуршали, а ще й трішки по військовим пройшли по своїм, по Запоріжжі саме Запорізькій області. Везде понамікали карти тару іде однаково показували. Ти зараз говорила активно про те, що небезпека не уникне однозначно Харківщину та Запорізький напрямок, а ще для яких міст України найближчі перспективі зараз. Наибольшая фонетическая безопасность. Ну, дивись если рассматривать миссию, то про корабель, про, ну, про море. Да, конечно. То есть, я думаю, от Одессы, смотри, это скорее всего, кажется. Корабли, конечно, у нас в Крыму. У с Крымом будет связано, да, еще? Потому что, ну, корабли, русский флот, где он может быть? Он только в Крыму. У нас в Одессе нет русского флота. То есть, юг у нас получается под большим вопросом сейчас. Возможно, Мариуполь. Ну я сейчас, я сейчас, давай так типа, я просто про оккупированное сейчас не думаю, да, я сейчас думаю uh -huh. именно вот про нашу подконтрольную территорию, которая вот. Ты про обстрелы спрашиваешь или просто? Не-не, я сейчас вообще кажу говорю про то, где чувствуется наибольшая небезпека. Я считаю, это Юг все-таки. Юг и смотри, я когда смотрела, сначала, ну я не смотрю так, это же знаешь, я когда вот вот когда месяц начинается, тогда мы смотрим, то есть не люблю месяц или следующий. Ну показала четко пятерка мечей. Пятерка мечей – это всегда про кордоне территории. То есть, опять-таки, страдает Сумщина, Чернигивщина, про кордоне территории, все, которые вот с грани границы, да? Там опять выпало, что они больше всего страдать будут. Вот так вот. Я помню, смотрела. Вкратце чуть-чуть. Для Захидной Украины, чи есть зараз небезпека обстрелов? Я переформулю питання, бо небезпека обстрілів, розуміємо, що зараз я по всій Україні, чи дійсно будуть обстріли Західної України, в найближчі в перші? Я думаю, що так, да, во-первых, по, по Києву, ще вони планують <звишки> по вишки стріляти, по телевишку. Як в Харкові, так, да, сподобалось, да. Да, да. потім, повторити. Угроза мостів, я смотрела, теж є. Мені показывала півничь, кстати. И я, когда начала копаться, там показала водосховыще. Я не знаю, насколько там у нас в Ижгород водосховище, Там есть мост какой-то возле водосховища? Если да, то там да. очень аккуратно да. нужно. И вообще вот мосты опять начали. Потом торговый центр мы помним до конца весны, потому что Крокус был, вот, вот обязательно тоже. И мне показывало, что какой-то торговый центр с видом на воду, на реку. Вот. Так, потом что еще у нас? Мені по Україні... Не обов'язково Київ, правильно, це зараз ні, ні. по всій Україні. Ну, ми ми про Київ. Я ну, так, опять таки, вкратце, просто що я пам'ятаю зараз. А по Западній Україні мені показувало, що кудись попадуть в ТЕЦ, і буде без світла сидіти Захід... Західна Україна. Тому що там буде якась ситуація, зв'язана з відключенням світла.